сначала было все очень непонятно. Была немножечко такая, даже какой-то ступор полупаника, потому что действительно как бы у нас задача была ежедневно выпускать новости, и мы себе там как бы, ну, естественно, там какие-то планы ставишь, да, для того, чтобы понимать хотя бы, как работать. И изначально план был 5 новостей в день. И люди, когда узнавали, допустим, мы там подбирали людей да, на, в редакцию, на корреспондентов, редакторы искали, все были в шоке, как я могу 5 новостей в день где-то найти, что-то написать. На самом деле все оказалось намного проще. Новостей уйма, их на самом деле много. У нас есть очень много разных э, ведомств и государственных, и негосударственных. И есть соцсети прекрасные, где можно общаться с людьми напрямую, смотреть, какая у них есть проблема, какие, какая есть боль у людей, да, или какие есть у кого-то достижения, там, погордиться. Это что же классно, это обалденно, когда есть чем гордиться и что показать. Поэтому новости мы черпаем, естественно, из официальных сайтов разнообразных видов и местного уровня, и государственного уровня, и из соцсетей в том числе. Где-то что-то произошло, кто-то что-то случилось, кто-то что-то там завоевал. Это все обычно люди, люди любят делиться победами своими в соцсетях. И Большая часть информации черпается оттуда в том числе. Очень важно, кстати, вот этот тот момент увидеть новость, потому что бывает такое, что листаешь ленту, листаешь там где-то на каком-то сайте, вроде бы как новость, но вообще не относится к нам. Но на самом деле она вот такая вот важная и интересная, и ее можно спроецировать на наш город, спросить, а как у нас с этим обстоит дело. И тут такой, такой вот момент тон, тонкий, да, увидеть новость там, где ее пока что нет.